Всем привет, друзья! Ну, наконец-то я выбрал время съездить на рыбалку, поконтачить налимчика. Уже приехал, лунку пробурил, печку растопил. Только что еще пар идет. В общем, я сегодня с Ричардом побежал за мной. Думаю, пусть бежит маленечко, развеется, в общем. Вот наша луночка, вот наша печечка, все готово. Сейчас, в общем, насаживаем гальянчика на крючок и будем начинать рыбалку. Погода сегодня вроде менее нормальная. Ветерок, правда, небольшой, но так тепло, где-то минус 8-10. Давление тоже должно быть в норме для налима. Ну, в общем, давайте попробуем, посмотрим, что мы сегодня поймаем. Ну, как обычно, здесь джиг. Сейчас подцеплю еще мигалочку вот такую вот разноцветную. Попробуем и на нее, и без нее. В общем, всяко разно. Ну и гальян в студию, как говорится. Вот так хорошенько его, чтобы не убежал. Да, Ричард? Все, уходи. Будем начинать рыбалку. Что-то печка не нравится мне сегодня. Тухнет, ветер задует. Может быть. Не знаю, что с ней. Сейчас посмотрим. Разгореться, в общем, не может. Дрова, может, сыроватые. Так, что-то подошел кто-то. Опа! Как-то взял, непонятно. Ой, блин. Что такое-то? Вроде сидит. Ну что-то это. Какой-то вообще не живой какой-то. И клюнул как-то очень плохо. Отойди, Ричард. Так ничего не вижу, что там происходит в этой лунке. О-о-о. Задергал что-то. Оба. Цепляться начал сперва. Так, надо полежку взять. О, палочка такая. Уйди. Вроде небольшой, я что-то тянулся, как здоровяк там какой-то, как будто сидел. Ну, нормально. Начало положено. Да, Рича? Отойди. Сейчас начнешь. Будешь мешать, пойдешь на улицу сейчас. На налимчика полежи. Ты же любишь налимчиков. Нормально, в принципе-то. Один уже есть. Только сел. Поклевка не заставила себя долго ждать. Нормально. Думаю, будет сегодня клев. Так, что-то там еще пыталась взять. Главное, чтобы не сорвал. А то гальян он как-то жиденько сидит на крючке. Да и сам по себе гальян не очень такой плотный. Это на ерша можно на лимов 10 поймать. Ничего ему не будет, как говорится. А с гальяном так не прокатывает. Он что-то убежал. Что-то дернул и убежал. О! Это неплохой по ощущениям. Ричард, не мешай, пожалуйста. Ты же на улицу пойдешь.
Вообще неплохой. О, что-то у него губа тут уже клювал, наверное, у кого-то. Ну вот этот нормальный пятачок есть. Иди. Еще, думаю, одного выцеплю на этого гальяна. Там уже, возможно, поменяю. Гальянов достаточно. У меня дома их еще много. Перемет я тогда, когда снял, больше так и не заряжал. Некогда было. Да, я, наверное, не буду его уже больше заряжать в этом году. Не до него. Лучше съездить, поконтачить монстриков этих. Веселее все. В тепле. Ветер, мороз не берет. Не спеша сидишь и рыбачишь. Да, Ричик? Вроде налим есть. Сейчас опять подошел, взял и отпустил. Конечно, не сумасшедший клев. Но он есть, он берет, но как-то очень вяленько. А почему? Оп, вот сейчас опять была поклевочка. Но опять очень вяленькая какая-то. Нехотя. Может, мелкий. Хотя мелкий налим, он как бы есть. Но его сейчас в данный момент все равно поменьше. То сейчас, когда начнется икромет, тогда и мелочь попрет, как сумасшедшая. Куда она берется, только непонятно. Клюнул, что ли? Ага! Клюнул. Давай, заходи. Малявочный. Вот такой. Килограммчика 1,5, наверное. Питер пойдет на уху? Я тоже думаю, что пойдет. Клев сегодня более-менее. Рыбачить можно. Изредка поклевывает. Вот так вот сделаем еще одного маленького сейчас. Маленький. Чтобы для лучшего привлечения живой будет. Что-то печка разошлась. Жара вообще стала в палатке. Прям супер. Сперва не разгоралась, а сейчас прям разгорелась, так разгорелась. Ричард все занятия нашел, гальяна выкинул потрепанного. У него что-то лежит, не хочет есть. Как кошка с мышью. Крает сидит. Маленькое течение тут присутствует. Нет, маленько сносит конусок. Вроде сперва сел, нормально было, не сносило. Сейчас почему-то стало подснашивать маленько. Не знаю почему. Вот опять что-то затянуло. Ветер что-то разыгрывается прям.
Порывы все больше и больше встают. Не улететь бы, главное, вместе с палаткой и с печкой. Прям он загибает как. В принципе, я с той стороны привязал эту сторону. Не должна улететь, просто ее загибает как-то. Вот уже эти загнуло очень сильно. Боюсь, что если сложит на печку, на кипяток упадет, это все сразу прожгет моментально. Оксфорд сгорит. Будет жалко. Поэтому надо внимательно смотреть за всем, чтобы ничего не вырвало, не унесло. Вот кого эта собака там хочет найти? Траншею уже выкопал большую и все дальше продолжает чего-то там рыть. Ричард, тебе интересно там? А? Что хочешь найти? Собака. Сейчас посмотрит, как я рыбачу. Дальше начнет рыть что-то. Гальяна так ему солит. Подошел, что ли? Опа. Ага. Подошел. Ричард, ты тут сел прям возле этого. Мне мешаешь. О, Жека, что у тебя клюет? Кого? Клюет у тебя что? Что, у тебя что? Вот 4 поймал, вот сейчас 4-го поймал. Кого сделал? Поймал одного, нет? 4-го поймал. Жеке звонил, сейчас спросил, что он там поймал. Говорит, вообще ни одного. А он тут сидит буквально 100 метров от меня. Интересно, да, получается? У меня тут поклевывает, а у него пусто. Странно как-то. Я, походу, на тропе стою. На налиме. Да, Ричард? Удачное место выбрали, однако. Вон у людей ничего нету. А мы с тобой уже 4 штуки выдернули. Подошел, что ли, опять? Ага, натягивает, натягивает. Опа! Есть. Ричард, иди. Что-то длинный, худой, как палка. Нормально. С натяжечкой взял. Что-то губа порванная. Какой-то он весь это порепанный. В сети, что ли, сидел. Поцарапанный что-то весь какой-то. Непонятно, обчетерся. Вон, видите. А может, уже икру метать начали. О, пиявки еще какие-то на нем. Вот этот нормальный. Килограммчика 3, наверное, будет. Схватил четко, кстати. Даже что-то я не ожидал. Отлично. 5 штук уже, Ричард, у нас в копилочке налимчиков на сегодня. Думаю, еще посидим минут 15, да собираться будем. Давай, уходи. Не мешай мне, пожалуйста. Что ты как этот вокруг этой лунки ходишь? Иди вон, налимчиков пооблизывай лучше. Вот опять, смотри какой. Так и будешь кругами ходить. Ну, в общем, друзья, вот такая сегодня у нас получилась опять рыбалочка. Просто великолепная. 5 налимчиков.
Один из них такой килограмм 5-6, остальные 2-3, 1,5. В общем, все. Я собираю удочки, еду домой, печка прогорела. Ну а с вами я прощаюсь. Увидимся на следующей рыбалке. До новых встреч. Всем пока. Ричард. Замотался уже, бедолага. Поехали домой.